Друзья, всем привет! С вами Максим Анциферов, и сегодня мы находимся в центре Новосибирска у здания бизнес-центра «Время», где располагается офис компании DGU. Сегодня мы приехали сюда с особой целью. Мы будем брать интервью у SEO компании Алексея Огнева, поэтому предлагаю не терять времени, а сразу же пойти внутрь. Будем общаться с Алексеем. Офис компании DGU находится на 7-м этаже, и сейчас мы пройдем прямо в офис. Уважаемые зрители и партнеры, хочу представить вам основателя и идейного вдохновителя компании DGU Алексея Огнева. Приветствую тебя, Алексей. Привет, Максим. Всем привет. Во-первых, хочу поблагодарить тебя за то, что ты согласился на это интервью. И во-вторых, чтобы начать и ввести наших зрителей в курс дела, расскажи, пожалуйста, что вообще такое DGU и какую роль в данной компании выполняешь именно ты? Ну, во-первых, благодарю тебя, что пришел, организовал этот процесс, и, собственно, для меня это всегда важно. То есть вот общение с нашими партнерами, общение с теми, кто интересуется экосистемой, это вот всегда ко мне, это всегда важно, я всегда это ценю, всегда это делаю. Что такое DGU и какую роль в нем я, собственно, занимаю? Наверное, я был тем человеком, который придумал вот эту концепцию того, как можно реализовывать идеи, как можно менять мир с помощью искусственного интеллекта, других современных технологий. Вот, наверное, какой-то идейный вдохновитель и человек, который запустил этот процесс создания той экосистемы, которая сейчас есть. И вот если отвечать на вопрос, что такое DGU, это, собственно, экосистема разработки и финансирования проектов и продуктов в области искусственного интеллекта и блокчейн-технологий. Но мы еще понимаем, что, возможно, в эту экосистему будут добавляться какие-то другие современные технологии, помимо, то есть искусственный интеллект, там есть несколько направлений, на которых мы изначально сфокусированы были. Это биометрия, предиктивная аналитика, обработка естественного языка, речевые технологии, компьютерное зрение. Потом мы поняли, что здесь жизненно необходим блокчейн, как неотъемлемая составляющая технологического развития и, собственно, того процесса, который мы запустили. И, мы не отрицаем и понимаем, что, возможно, через какой-то период будут добавляться какие-то другие технологии, в которых мы увидим необходимость. Основная задача — это создать и создавать эту экосистему, в которой зарождаются идеи, и они проходят некий путь от идеи до проверки гипотезы, потом до какого-то технологического решения, а потом они становятся коммерческим продуктом. Успешным, возможно, неуспешным. То есть они этот путь проходят, и наша задача максимально возможное количество идей довести до успешного коммерческого прибыльного результата. И эту миссию, которую мы на себя возложили, и которую гордо несем, сделать человека основным выгодоприобретателем от использования современных технологий. И пока мы выбрали такое направление, я имею в виду современных технологий, искусственный интеллект, блокчейн. То есть DGU изначально не задумывалась как целая экосистема. Экосистемой она стала в процессе. Нет, она изначально задумывалась как экосистема, и слово это было, оно было в самом начале. То есть был процесс, я это называю мы выкристаллизовывали эту идею, это видение, и слово экосистема, оно изначально появилось, и мы поняли, что оно отвечает всем потребностям и всем ценностям, которые мы закладываем. Поэтому изначально мы шли в сторону экосистемы, этого пространства, в котором что-то объединено миссией, одной идеей, так далее. Хорошо. Расскажи тогда, пожалуйста, как эта идея создания компании вообще к вам пришла? Как вы познакомились с основателями компании? И что вас подтолкнуло, в принципе, сделать первый шаг? Здесь, наверное, стоит сказать, что все основатели — это серийные предприниматели. Мы так или иначе в своей жизни имеем достаточно богатый опыт ведения конкретного бизнеса. У кого-то успешный, у кого-то не очень успешный. Но в итоге мы все пришли в точку, где мы сейчас я попробую
скажем так, обрисовать, как это происходило, вот в эту точку с бэкграундом. То есть я руководил, например, я работал много там в федеральных компаниях различных, руководил там отделами там различными там продаж, развития регионов и так далее. Потом я стал предпринимателем, я понял, что там, какие-то мои там, цели, миссии, там, ну, которые я на себя возложил, они там, не закрываются на уровне там, сотрудника. Я начал заниматься предпринимательством. Потом вот в каком-то, наверное, в 16-м или в 15-м году я впервые познакомился с Александром И. Это тот человек, который сейчас у нас является директором по стратегическому развитию и руководителем венчурного фонда экосистемы DGU, которого можно видеть на наших вебинарах. И, ну, собственно, мы стали поддерживать какие-то, ну, не скажу, что плотные, но вот деловые отношения, у нас были какие-то обмены опытом и так далее. Потом в какой-то момент я познакомился с Русланом. Это тот человек, который у нас сейчас руководит подразделением DGU Auto Sales, так называемый. Это то подразделение, которое тестирует гипотезы того, как можно в нашу экосистему продавать продукты, ценные бумаги, ну, то есть все, что мы предлагаем, продавать не только с помощью партнеров, да, не только с помощью партнерской программы, а с помощью каких-то еще современных инструментов. Вот. И ну вот в какой-то момент я понял, что сейчас мы можем, наверное, вообще глубоко уйти. Попробую сократить. Я понял, что вот я занимаюсь тем, ну, чем-то, что, ну, вот я занимаюсь предпринимательством, и оно, ну, как-то вот что-то не то, короче. Хочется чего-то большего. Да, хочется чего-то большего, и хочется что-то, вот мечту на самом деле, хотелось очень реализовывать свою мечту. Меня всегда привлекали вот что-то, что вот может, во-первых, быть масштабным, да, а во-вторых, ну, естественно, полезным, да, нести какое-то благо и, ну, связано с современными технологиями. Я начал смотреть в эту сторону, то есть я начал просто сидеть, фантазировать, а как вот бы попасть туда, да, как вот являясь предпринимателем, как собрать команду, да, людей, которые будут заниматься искусственным интеллектом, которые будут, ну, вот на уровне там, своей экспертности являться экспертами и заниматься вот тем, что мне нужно. И вот тут начали вот как раз рождаться эти гипотезы. То есть я начал, вот, подумал, что, наверное, мне стоит рассказать о своей мечте кому-то. Вот. Первым был Руслан, потом... С этого все и началось. Да, да, это вообще ключевой процесс в любом деле. Во-первых, иметь мечту, во-вторых, начать о ней рассказывать. И смотреть, как люди... Ну, короче, не то, что... как они реагируют. Естественно, мы смотрим, как они реагируют, но важно самому начать эту мечту озвучивать. Когда вы ее озвучиваете, все начинает работать. Вот. Я озвучил ее Руслану, она там как-то чуть преобразилась. Потом я вспомнил, что есть Александр И. Да, там, человек с богатым, ну, намного богаче меня опытом в плане бизнеса, а я пошел и рассказал ему эту идею. Вот, и мы поняли, что мы сможем ее реализовать вот там, таким способом. Вспомнили там, о краудинвестинге, вспомнили о каких-то примерах проектов, которые в том числе, ну, которые мы наблюдали, как они растут. И подумали, что, ну, очевидно, что с нашим опытом, с нашим каким-то видением и с нашими ценностями мы можем запустить этот процесс. Да, вот. И там было много, на самом деле, встреч, много итераций. Вот было, там, мы проводили там, по десятки, наверное, часов, там, фантазируя, рассказывая о том, как можно запустить этот процесс, какие ценности, какой рынок вообще, на каком рынке мы эту идею должны озвучить. То есть, вот, чтобы, да, представьте, от моей идеи, да, вот, мы перешли к там, и озвучиванию его вот, близкому кругу, мы начали уже думать о том, а как эту идею озвучить большому кругу. Потому что изначально стояло, вот, ну, как бы мы понимали, что процесс краудинвестинга это масштабно, это сразу, то есть это рынок, который за пределами города, за пределами региона, за пределами России, за пределами, ну, он потенциально охватывает весь мир. И вот мы смотрели туда. А потом появился Борис, появился Сергей, это вот еще фаундер, и появился Петр. Вот, да, Петр был тем человеком, который к нам присоединился уже, когда у нас вот была такая команда из 5, и мы понимали, что так, у нас есть предпринимательский опыт, у нас есть там, огромный юридический опыт, у нас есть инфраструктурный опыт, это я говорю сейчас про Бориса, да, ну, то есть мы понимали, как технически там, сделать вот эти первые шаги, чтобы у нас все работало, ну, как бы, чтобы мы пришли на этот рынок не с блокнотом, да, с каким-то, а вот с сайтом, с работающим, с инфраструктурой готовой, чтобы мы были, ну, на уровне
на уровне идеи, понятной людям, и на уровне того, как с нами взаимодействовать. Ну и уже могли показать, что мы Да, что-то но можем самым делать. ключевым, шагом это было вовлечение вот в нашу некую такую предпринимательскую команду, да, людей, которые знают, как идеи воплощать, да, как добиваться какого-то результата. Это команда IT, искусственного интеллекта. Вот сначала к нам присоединился Петр Тагунов, это технический директор там, с огромным опытом. Он пришел, так посмотрел на нас, мы ему рассказали. Он еще раз посмотрел, мы ему еще раз рассказали, и он такой, ну все, хорошо, я в теме. Я в деле. Да, я в деле, и он не просто, то есть этот человек, ну, как сказать, вот специалисты уровня Петра, это не сидящие без дела люди, то есть там нет такого, что он был в каком-то творческом поиске. Нет, это человек, работающий, на тот момент он в Билайне, сколько я помню, работал, руководил крупным там, отделом, и у него была команда людей там, и он с этой командой людей шел, да, вот специалистов, это, по сути, тот кусочек пазла, которого нам не хватало для того, чтобы понять, что это не просто наши фантазии и мечты, да, как бывает у предпринимателей, а это реализуемая вещь. То есть мы понимали, ага, то есть у нас есть человек, отвечающий на уровне эксперта, с подтвержденным опытом, да, в крупных компаниях, работающий, руководящий и как бы предмет, знающий неполнослышки много лет, он вот нашу цель точно реализует. И все. И вот когда у нас пазл сложился, мы уже начали там двигаться в сторону того, чтобы заявить, чтобы дать продукт миру, короче. Вот, наверное, я ответил на что-то. Спасибо, да, спасибо за ответ на мой вопрос. Очень круто, что у компании были глобальные цели с самого начала, или, можно сказать, даже до появления компании. Вот. Таким образом, как я понимаю, компания уже практически 2 года работает. Да, вот то, что я рассказывал, это был 19-й год, вот прям практически весь, начиная там, ну, наверное, даже чуть пораньше, там конец 18-го, и вот 19-й зима, весна, лето, это все вот был тот процесс, который вот я только что рассказал. И в декабре 19-го года мы как бы поехали рассказывать о нашем проекте. Ну, вот. Сколько на сегодняшний день сотрудников компании? У нас есть корпоративный наш чат, куда постоянно кто-то добавляет. Сейчас вот там порядка 55 примерно человек, которые, ну, как мы говорим, работают там в штате. Понятно, что там разные способы. Кто-то там проектно с нами работает. Но вот считаем, что штат команды примерно вот 55 человек. Плюс еще штат переводчиков. Это те люди, с которыми мы, ну, как мы работаем. Мы им даем задание, и, собственно, они его выполняют. Там еще это порядка... аутсорс. Да, это аутсорс, порядка тоже 20 человек примерно. Ну и вот Борис вот на прошлой неделе был вебинар по запуску альфа-тестирования там, одного из наших продуктов, Эйва, и Борис озвучил, что в его команде, вот как раз что частью, порядка 25 человек. Там они частично пересекаются, где-то специалисты работают и у нас, и там, и это прежде всего касается, ну, скажем так, отдела, который занимается освещением деятельности. То есть, вот, допустим, Елена, наш переводчик, которого вы могли видеть на различных вебинарах в самом еще начале, она переводит как здесь, да, курирует, так и там. Ну, то есть вот пересекающиеся какие-то вещи, ну вот примерно там от 50 до 60 человек работает вот постоянно в экосистеме, находится, большая часть, наверное, находится в Новосибирске, ну как большая, ну, наверное, человек 30 находится в Новосибирске, остальная это вот разбросана по России, и есть даже в других странах, это в основном как раз те люди, которые работают в блокчейн-лаборатории. Потому что, ну, наверное, стоит затронуть этот момент. Ну, в общем, есть некий голод кадровый на рынке блокчейн-разработчиков, особенно, ну, ты, наверное, знаешь, что есть сейчас, ну, как бы сказать, последние 2 года идет там некий рост, да, интереса к блокчейну. Вот. И на уровне кадров это ощущается еще больше, потому что все специалисты где-то задействованы. Блокчейн-разработчики сейчас самые востребованные. Одни из самых востребованных, безусловно, хороших найти достаточно, ну, это сложный процесс такой, и они еще, ну, как сказать, хорошие, они идут не столько там на какие-то зарплаты, а больше на идею, потому что, как правило, у них все хорошо. Вот. И как только мы расширили вот эти грани, то есть
мы сначала там в рамках проекта расширили границы, а потом в рамках набора, да, вот людей в команду мы тоже, так, в Новосибирске никого нет, в России никого нет. Ну, блин, давайте работать уже с миром. И вот, и вот приняв это решение, мы закрыли там штат. Мне вот Борис рассказывал на вебинаре, как у него все хорошо. Да, вебинар Бориса мы, конечно, смотрели. На самом деле рост в компании очень впечатляющий за 2 года. Вот. Хотел бы спросить еще такой момент. Вот в ваших вебинарах, да, вы часто озвучиваете количество партнеров. Да. Насколько я помню, это около 88 тысяч партнеров в принципе в экосистеме. И количество стран этих партнеров тоже порядка 180. Расскажи, пожалуйста, Алексей, как вам удалось выйти на вот этот международный рынок и привлечь столько именно иностранных инвесторов и партнеров? Ну, давайте так. Здесь, ну, сейчас попробую ответить на этот вопрос. Мы изначально целились туда. То есть мы понимали, что рынок краудинвестинга, он уже сформирован до нас. И наша задача, если мы хотим на этом рынке быть успешными, предложить, ну, запаковать нашу идею таким образом, что она сразу, вот с момента ее старта, будет понятна людям. Поэтому вот основными требованиями нашими, там, вот моими, когда я понимал, вот как сделать так, чтобы вот он распаковался. Ну, очевидно, у нас должна быть инфраструктура там, в виде сайта, да, на котором будут там написаны наши идеи, тезисы там, и так далее. Работающая партнерская программа, работающая без ошибок, и, очевидно, она должна быть адаптируемая. Ну, то есть мы понимали, что вот мы ее придумали, да, какие-то вещи. Скорее всего, когда мы столкнем их с реальностью, что-то должно меняться, да, ну, будет меняться каким-то образом. Вот. И поэтому мы там были готовы к изменениям. Вот. И, собственно, ну, хотя бы переводы там, на английский язык, на вот, основной мировой язык. И переводы такие, чтобы мы были понятны, и какой-то вот у нас должна быть концепция, где мы изложили вот все идеи. Да, вот. Соответственно, вот это была минимальная задача, которую вот, мы решали вот, до запуска. То есть у нас был сайт, была возможность приобретать не каким-то кустарным там, способом, переводами, там, не знаю, чуть ли не наличными. Да, мы понимали, что если мы идем на мир, у нас вот, должно работать. И как ни крути, вот пока мы этого не сделали, мы никуда не шли. Это вот, условно, первый шаг — удобство, да, то есть второй шаг — ну, изучение рынка. То есть мы понимали, что рынок есть, на этом рынке есть те или иные лидеры, которые точно лучше нас знают, как продвигать проекты в этом рынке. Вот, естественно, там был процесс неких консультаций с этими лидерами, там, поиск их. То есть мы рассказывали: ребята, вот мы хотим сделать вот так, смотрите, такие-то возможности. Там, кому-то это было интересно, кто-то там, шел, занимался своими делами. Вот. И ключевым, наверное, было, ну, вот некое такое, я не знаю, на чем оно было основано, это понимание, что если мы будем рассказывать о нашем проекте лично людям, вот на самом старте, то так, наверное, это сработает лучше. Вот. И мы с Александром в декабре, ну, в конце ноября 2019 года, 28, по-моему, числа, я так его запомнил, или 27 ноября, мы поехали, вот, мы назначили несколько встреч. В России? Да, в России. Ну, то есть нам надо было, то есть, нам надо было сначала с русской аудиторией пообщаться, да. При этом мы понимали, что кто-то из тех, с кем мы назначили встречи, он имеет тот или иной вес вот как раз вот в этом краудинвестинговом сообществе, и, наверное, он о нас расскажет. То есть вы уже знали, что у этих людей есть зарубежные связи, там, команды, ну, возможно? Конечно, да, мы понимали, ну, то есть это тоже ключевое, ведь если вы делаете что-то, вы должны понимать, кому вы предлагаете, и это вот, это то, как сказать-то, ну, те основы, которые вот как раз и дает этот предпринимательский опыт. То есть несколько успешных и неуспешных бизнес-проектов, да, учат любого предпринимателя каким-то азам. И вот это, ну, азы, которые вот мы в рамках вот фаундеров четко понимали, да, что мы должны не куда-то из пушки по воробьям стрелять. Мы должны сделать так, чтобы мы знали свою аудиторию,
и мы предлагали им продукт понятный, чтобы с ним можно было работать. Но это некое уважение к людям. Ну, представьте, мы приходим к людям, которые занимаются краудинвестингом, да, профессионально, много лет до нас, знают нас лучше, и предлагаем им, не знаю, там, продавать машины. Ну, это неуважение некое. Когда нас послушают 2-3 человека, потом скажут, а при чем здесь вообще мы? Ну, продавайте свои машины в автосалонах. Вот. И, собственно, вот минимальная правильная упаковка, изучение рынка, и вот это ключевое, что у нас в том числе сработало, это личное какое-то донесение информации. То есть мы понимали, что вот настал процесс, период, когда мы рассказываем о проекте людям вот впервые. И были назначены встречи. Вот мы поехали по городам, вот мы понимали, что надо лично. Вот какая-то такая была установка. И в какой-то момент, и вот, честно, вот это была 10-я встреча. Это была 10-я встреча. Мы встретились с ребятами, с лидерами в Сочи. И они сказали, у вас крутой проект, вы прикольные, дайте нам почитать, дайте нам посмотреть. Посмотрели, почитали нашу концепцию, которую мы, естественно, там проработали. Мы понимали, что вот это тот документ, в котором отражена там наша миссия и то, как мы это будем достигать. Я до сих пор всем рекомендую с ней ознакомиться. Там хоть и 64 страницы, и, наверное, сейчас стоит ее дополнить, и мы сейчас думаем над тем, как там дописать следующую главу, да, вот, понять, ну, прошло практически 2 года, и мы, очевидно, дополним некое видение, мир изменился. Про пандемию тогда еще никто не знал. Она сейчас вот в самом разгаре, да, соответственно. И вот мы на 10-й встрече, вот у нас и начал распаковываться так вот по чуть-чуть, там сначала 100 регистраций в сутки, потом 1000, а потом бах, и 10 тысяч за 3 недели. Ну и мы такие, у нас там даже посты есть, если вы телеграм-каналы полистаете, там что-то ближе к 20 числам декабря 2019 года, там, в проекте DJU 40 стран, там, столько-то партнеров, а мы все эти дни вот с красными глазами пытаемся понять, что же привлекло к нам, там, не знаю, 5000 вьетнамских партнеров, да, что конкретно сработало. А пытаемся понять, там, сидя 24/7 в Google Translate, переводя с вьетнамского на английский, с английского на русский, ну, то есть вот такой, и вот, знаете, с таким прям ярким желанием понять, действительно разобраться в том, что сработало, а потом оказалось, что это вот как раз то внимание, та энергия, она просто, ну, я считаю, что она начала распаковываться. Мы слишком круто заложили в нее. Вот, люди заразились идеей. Да, она как вот, ну, можно так сказать. Я вчера перед вебинаром думал вот как раз об этом, не о том, что сработало, а вот какую-то аналогию себе представлял. И для меня это была некая, знаете, как палатку такую надувную дергают, или вот плот надувной. Это он сначала в коробочке в такой, потом ее дергаешь, она такой, распаковалась. Вот у нас была вот эта палаточка, которую мы в нужный момент дернули, она распаковалась и вот всем пользу принесла. Очень интересно. Вот это сработало, история. да. Алексей, спасибо. Ну и вот, собственно, я добавлю, то есть сейчас, вот на текущий момент, там, 88 тысяч зарегистрированных партнеров, из них чуть больше 50 тысяч те, кто верифицированы, ну, то есть те, кто заходит в личный кабинет, подтвердили номер телефона, ну, и мы понимаем, что это не там, ну, живые, короче, люди. И вот, собственно, из них чуть больше 10 тысяч приняли решение и минимум 1 раз купили ценный пакет ценных бумаг, именно те, кто купили. То есть вот у нас есть те, кто получили ценные бумаги в подарок там, за регистрацию там, и так далее, и так далее. То есть можно просто зарегистрироваться и уже там частичку DJU стать совладельцем. Вот, а можно приобрести. И вот, соответственно, чуть больше 10 тысяч уже вот приобрели. Это здорово. Мы считаем, это достаточно хорошие показатели. Вот мой следующий вопрос я как раз хотел сказать по поводу долей и ценных бумаг. Получается, в целях финансирования вы продаете доли компании своим инвесторам. И вот именно в пределах Российской Федерации это какими документами это регулируется? То есть какими-то кодексами? Вот такой вопрос. То есть законно ли это вообще, и ну как бы вот такой немножко юридической
Ну, вот очевидно, что действуя там на протяжении такого количества времени, то есть если вы зайдете на наш сайт, вы увидите, что в рамках Российской Федерации мы зарегистрированы как автономная некоммерческая организация, которая занимается развитием и популяризацией технологий искусственного интеллекта. Вот. И это та правовая форма, которая нам позволяет принимать, по сути, пожертвования от тех людей, которые заинтересованы в развитии искусственного интеллекта и других современных технологий. Вот. И мы понимали, что, очевидно, нам, находясь в Российской Федерации, нужно соответствовать законам Российской Федерации, нужно иметь возможность принимать те или иные платежи со всего мира, да, и у нас есть платежные системы банковские, то есть, которые человек может с карты оплатить, а это тоже некий показатель того, что мы функционируем в рамках правового поля, что у нас не только какие-то крипто там вещи и так далее. Вот. И мы понимали, что, скажем так, нам нужно проверить нашу гипотезу, будет ли она работать. То есть это вот ключевой навык предпринимательства. Мы проверяем, да, а потом понимаем, что эта система работает, нам нужно ее каким-то образом усовершенствовать так, чтобы она была на 100% законна и отвечала там, еще большим количеством требований. И вот запускались мы в рамках автономной некоммерческой организации, но мы понимали, что если вот случится так, что мы будем успешны, да, и мы верили очень в это, да, мы перейдем уже в другие юридические, как сказать, из Российской Федерации нам придется более широкую масштабироваться, и мы сразу смотрели с прицелом на юрисдикцию Евросоюза. То есть мы понимали, что вот начальная схема, она может быть такой, да, которая позволит нам выложить оферту, да, на сайте, в которой написано, что вот вы действуете там в рамках пожертвований и вносите пожертвования в развитие искусственного интеллекта. За вот эти пожертвования в рамках личного кабинета вам начисляются доли, это так называемая вот такая формулировка. Является ли доли в личном кабинете как бы общепринятыми ценными бумагами? Нет. Но этот рынок, на котором мы работаем, он партнерский, он основан на каком-то доверии, понимаете? То есть мы доверяем людям, люди доверяют нам, и в процессе нашего взаимодействия мы там, понимаем, что стороны заинтересованы в успехе друг друга. Вот. Прошел, мы 4 декабря 2019 года мы зарегистрировали автономную некоммерческую организацию, и в марте 2021 года мы выпустили ценные бумаги и зарегистрировали, перед этим мы зарегистрировали и выпустили вот как раз те самые 200 миллиардов ценных бумаг в юрисдикции Евросоюза. И что мы сделали? Мы поняли, что теперь, очевидно, нужно обменять вот эти цифры ценных бумаг в личном кабинете DGU, вот этот как бы кредит доверия, да, некий, который оказали нам партнеры, на действительно зарегистрированные ценные бумаги. И вот в рамках этого года мы запустили процедуру KYC. Уже там, я точно не знаю, сколько там тысяч людей прошло эту процедуру. Вот они проходят, попадают в реестр держателей ценных бумаг. Все, пожалуйста, вот у вас зарегистрированы ценные бумаги. Люди, которые прошли KYC, они являются официально держателями ценных бумаг, которые имеют свою юридическую силу. Да, все правильно.